начал еще метаться, не осушал бутылки, воздух бросал в подушки. Слова такого не знал еще, пигментация. Радостный был, когда по весне веснушки рожу мою покрывали обильным слоем. Солнцем присыпало, мне говорила мама. Доброе было, и было сильнее, чем злое. Было и злое, но несерьезно мало. Люди еще не пахли резиной шоной, раздражали только комочки в каше. Думал, девчонку встречу и сразу жены и сыновей, что вдвое, Петя и Саша. Ел апельсин, катался в коверном борсе, лагал повсюду красивые строя позы. Если бы знал, что потом не сумею вовсе, был осмотрительней бы, экономил слезы. Песенки пел, ухо писал в тетради, как-то влетел в березу на рост искр. Зайчиком был на утреннике в детсаде, так и остался, сука, пуглив и быстр. Лез на деревья, корчил прохожим рожи, кошкам хвосты обматывал липким скотчем. С рифмы не повзрослеешь, но только все же как-то не по себе мне в последнее время очень.